Значит, пчелы вынуждены с разных растений собирать пыльцу, потому что с одного растения пыльца не обеспечивает полностью все потребности в ферментах и в витаминах. Потому что есть, вот, например, пыльца из дягеля сибирского. В этой пыльце нет у них витамина С. Вот, зато там есть и там витамин П, допустим, 140 миллиграмм на грамм, вот, или витамины группы В. То есть в одном растении вот одни витамины, в другом растении другом, а пчелы прекрасно чувствуют. И вот наблюдение ведешь, смотришь, с утра там таскали белую пыльцу, там желтую, вот, а в обед уже тащат, еще находят и коричневый, там еще и даже черный откуда-то вот приносили эту пыльцу. Вот. И к вечеру. То есть пчелы постоянно стараются искать. Конечно, бывает пыльценосов много, и они одной какой-нибудь желтой натаскают, или синий, вон, когда синий там, или с этого, с фацелии, или с этого... синяк, вот, тогда целые соты с синей пыльцой собирает. То есть, ну, пчелы вынуждены одну и ту же пыльцу тащить, когда нет других пыльценосов. Это все равно им подспорье, потому что белки во всех пыльценосах есть, с чего бы они ни собирали, с люпина, с подорожника или этих вон, с ивы и так далее. То есть, белки, жиры, минеральные вещества всегда есть у них. А вот витамины не у всех. Поэтому вот такое. Сама семья может приносить с разных цветов пыльцу. А одна пчела, как правило, работает на одном растении. Если нектар собирает, она летает на это растение до тех пор, там, если целый месяц цветет это растение, она целый месяц и будет туда летать, не отвлекаясь на какие другие работы. Также с пыльцой она начинает собирать. Она может принести недогруз. Вот первый, допустим, если вы наблюдали, вот мать и мачеха самый ранний зацветает. И первая пчелка прилетает, у нее чуть заметно обножка там в виде серпа желтенькая. А потом все с каждым разом растение выделяет больше пыльцы. И пчела обножку все крупнее и крупнее приносит. А так, чтобы она, допустим, на одной собрала половину обножки, перелетела на другое растение, другую это посетила. Так пчелы не могут делать. Обычно они работают только на одном растении.